Пожар в Петрова Григорова. Вау, клево. Настя? Смотрите, костерчик порит. А? Это затрашено. Луна. Давай, Настя. Пожар! Вон моя веточка горит. Ай, Настя! Да ладно. Да, шапка горит. Дай! Настя, блин. Ого! Настя, поснимай. Макс, поснимай. Сень, поснимай. А, Сень, ты ломаешь. Настя, отойди, я снимаю. Настя, ты прям видео ищешь тебе. Снимай, давай. Снимаю. Стройку Сень. Вот мы и погрелись, кстати. Ой! Макс, ты только что чуть все не затушил. О, смотри, Настя. А Насте пофигу находится. Подкидывает. Настя, ну я снимаю, я репортер. Опять Сеня, смотри, быстрее. Стой, подвинься. Ну, курит. Нифига себе, смотри, как плавно. По-любому. Ладно, буду подкидывать. О! Снимай, снимай. Снимаю. Пожар Петрова Григорова. Как он только может без перерыва курить? Только дерево. Ируди. Ира. Настя, я тебе то же самое говорю. Ой, перестал немножко. Немножко. Смотри, они все. Сейчас это загорится и пойдет очень далеко. Ты хочешь, чтобы Соня сгорела? Да блин, не туши, не туши. Дай буду. Сеня! Не стыдно, а? А он и просто так идет. Дай. Оно потухло. Я кинула. Бросила курить. Да, бросила. О, уже даже синяя пламя пошло, видите? Гори, гори, ясно, чтобы не погасло. Нет, не курица она, Сень. Сеня, на тебе искра прям. Сеня только что потухла. Да. Значит, лучше отойди. Искры летят. Ой, начались. Давай, Ира. Вот я про то же, а у меня новый пальто. Знаешь, или сейчас все в дырочку так. Ой, кофе. Блин, что реально?